Жила на свете капелька, как все, кто жил в пруду. Не слушалась родителей, куда хочу, пойду. С подружками резвиться могла хоть целый день. Смеяться и кружиться ей никогда не лень. Могла поплыть налево, направо плыть могла. Могла подпрыгнуть смело, подумаешь, дела. Ее усатый дядя Сом устал предупреждать. Там солнце греет все вокруг и может в гости взять. Я к солнышку хочу взлететь, хочу всех выше стать, чтобы оттуда посмотреть, куда еще б слетать. Она подпрыгнула смелей, ей солнце луч дало. Давай же, капелька, смелей, смотри, как тут светло. И что же с капелькой стряслось, лишь только пар взлетел. Предупреждение сбылось, вдаль дядя Сом смотрел. Весь пар на облако присел, зашел в прохладный зал. И кто хотел, кто не хотел, водою снова стал. Тут грозный гром, как закричит на солнце яркий луч. И ветер вдруг засвистит, я тоже, мол, могуч. И хлынул дождик проливной, всю землю окропил. И вот поток уже речной все капли подхватил. И наша капля среди всех к пруду плывет скорей. И слышен капли звонкий смех среди лугов полей. «Ну что?» – спросил усатый Сом, – «ведь я не зря кричу. Ты знаешь, дядя, дело в том, я снова так хочу».